Здравствуйте, а мы продолжаем говорить про те проблемы, которые возникают при автоматизации и постановке звука Р. В прошлом видео я рассказала, что все задания должны выходить исходя из возможностей ученика и также быть последовательными. Мы не должны перескакивать с этапа на этап. И если у вас не получается хорошо рычать, то не следует корявый звук вводить в слова. Об этом было прошлое видео, смотрите по ссылочке. А также для всех своих зрителей я напоминаю, что пока еще открыта запись на недельный бесплатный видеокурс по постановке звука Р, в котором мы как раз и поговорим, какие проблемы у вас возникают в постановке этого звука, если вы пробовали самостоятельно, а также что вам нужно делать, чтобы научиться. В этом видеокурсе есть домашние задания, также обратная связь, которая как раз и поможет выявить ваши проблемы и нацелить вас на прекрасный результат. Если вы под этим видео видите ссылочку, значит запись на видеокурс открыта. Итак, поговорим о тех проблемах, которые могут препятствовать постановке этого звука. Меня часто спрашивают, а научусь ли я, а получится ли у меня, а не самый сложный и тяжелый ли у меня случай? И вообще, это как-то лечится или мне уже 20, 30, 40, сколько вам лет, подставьте значение. И далее вопрос, получится ли у меня или мне уже совсем поздно. Нет, не поздно, отвечаю я вам. В любом возрасте не поздно научиться правильной, красивой речи, не только произносить звук Р, но даже если вы мечтаете о чем-то больше, например, выступать публично. Вашу речь вы всегда можете отшлифовать. Или же вы мечтаете убрать ваш ужасный акцент. Это тоже возможно. Нужно только захотеть и приложить некоторые усилия. Как логопед я расскажу действительно те причины, которые мешают постановке звука, которые создают определенную трудность. И мы сейчас будем говорить про аномалии в артикуляционном аппарате, какое-то необычное строение. Хочу сказать, что научиться можно в любом случае, какие-либо у вас препятствия даже со стороны артикуляционного аппарата не были. Просто некоторые причины могут вызывать дополнительное затруднение, а именно, к первому затруднению, когда научиться действительно сложно, я отношу все-таки дизартрию. Дизартрия – это такое нарушение, при котором нарушается иннервация в мышцах артикуляционного аппарата. При дизартрии все звуки достаточно долго автоматизируются и вводятся в речь. Часто речь у таких пациентов она смазанная, или же наблюдается гнусавость в голосе, или голос немодулированный, то есть нарушение не только со стороны произношения одного какого-то звука, а также звучащей речи в целом. Так вот, дизартрию я все-таки отношу к одним из самых сложных моментов в исправлении звукопроизношения. Но, как ни странно, именно хотя дизартрия, но и сложное такое нарушение, звук Р у многих дизартриков ставится проще, а сложнее, например, вводятся свистящие и шипящие звуки. Это один из характерных признаков дизартрии. Второе осложнение, которое именно препятствует хорошей автоматизации звука Р, это короткая подъязычная уздечка. И сейчас я говорю про действительно аномально короткую уздечку. Посмотрите на картинку вверху. Мы увидели, что уздечка у ребенка практически полностью сращена с дном ротовой полости. Это действительно осложнение, так как вызвать при таком состоянии уздечки нормальный полноценный раскат очень и очень сложно, потому что на Р нам нужно как можно шире открыть рот и как можно выше поднять язык и четко артикулировать звуки. А если такое сращение, то нам приходится все делать на сомкнутых зубах. В принципе, поставить Р-то можно, но он будет звучать несколько так смазано, как-то одноударно, и он будет, этот звук, звучать приближенно к Р, но Р не будет. В этом случае показано подрезание уздечки. Если это взрослый, то делается такая операция френолотомия.
полностью вот уздечка так как бы выстригается и накладываются швы. Но я как логопед такие проблемы, как подрезание уздечки, не решаю, этим занимаются врачи-ортодонты. Все-таки уздечка подрезается в раннем возрасте у деток, и во взрослом возрасте такая операция проводится редко, или же подрезание уздечки происходит в момент смены молочных зубов на коренные, чтобы не возникли какие-либо вот именно проблемы со строением зубного ряда. Помимо уздечки языка, которая находится под языком, у нас есть еще уздечка вот здесь вот, под губой. И если эта уздечка слишком тоже укорочена, и при автоматизации звука у нас может возникнуть такое осложнение, что ребенок плохо просто огугливает и не может открыть рот и широко улыбнуться на «р», и вот так вот будет держать губки, да, в таком вот полуоткрытом состоянии. Это тоже для нас является проблемой. И здесь тоже нужна консультация ортодонта, который как раз посмотрит, что происходит, не влияет ли эта уздечка на формирование зубного ряда, и может действительно тоже нужно подрезать, но это в очень крайних случаях и встречается намного реже, чем укороченная подъязычная уздечка. А сейчас мы поговорим о строениях зубного ряда, о прикусах, и мешают они или не мешают постановке звука «р». Первый вид нарушенного прикуса – это открытый прикус, когда между верхними и нижними зубами образовалась щель, и в эту щель просовывается, соскальзывает язык. При таком вот зубном ряде у ребенка могут быть нарушены не только вот «р», но и, как правило, это свистящие и шипящие звуки. Здесь показано ортодонтическое лечение, потому что «р» тоже может выскальзывать вперед между зубами. Боковой открытый прикус, он возникает как аномалия формирования вот именно челюсти, прикуса. Возникает это в раннем возрасте. Дырочки по бокам возникают, и этот прикус как раз приводит к тому, что достаточно сложно поставить шипящие звуки и также звук «р», потому что весь выдох как раз просеивается в эти дырочки, уходит. Я считаю боковой открытый прикус наиболее самый такой вот неблагоприятный на формирование других звуков русского языка, не только «р». То есть выдох просачивается в эти щели, и получается некоторое бульканье, шипение, бурчание, и звуки получаются неблагозвучные, особенно звуки верхнего ряда, а также свистящий «с», так как свистящий «с» образуется как раз смыканием языка, приподнятого языка, корня спинки языка с верхними зубами, а кончик языка находится внизу, поэтому опять же выдох просеивается в эти щели, и получается нечеткое произношение. При глубоком травмирующем прикусе у нас могут возникнуть сложности с автоматизацией звука, и так как ребенок плохо артикулирует и открывает рот. А сейчас мы подошли как раз к этому моменту, как прогнатия. Верхняя челюсть, она ушла намного вперед от нижней. В этом положении для языка очень мало пространства для вибрации, так как ему очень сложно дотянуться к основанию туда, вот к альвеолам, к основанию зубов. И звук получается очень долго. Мы можем вызывать этот звук, рычать, начинать. Довольно-таки может быть сложно поставить. Если прогнатия не сильно выраженная, все вполне возможно. Прогенический прикус, когда нижняя челюсть выдвигается вперед, как он влияет на «р», то он в принципе влияет на произношение и других свистящих и шипящих звуков, так как если в первом случае язык не доставал, то здесь язык уж сильно прокладывается вперед. Прогенический прикус в некоторых случаях может быть препятствием при автоматизации звука. Звук автоматизируется достаточно долго. Перекрестный прикус, как правило, не влияет на звукопроизношение, хотя выглядит достаточно неэстетично. Прямой прикус
При этом прикусе тоже может быть проблемы с автоматизацией звука, и если есть нарушение прикуса у ребенка, возможно, вы сможете справиться с ортодонтическими пластинками или тренерами. Не стоит этому пренебрегать. И низкий поклон тем логопедам, которые знают о том, что ребенка с нарушениями прикуса нужно направить к врачу-ортодонту, чтобы он подобрал ему пластинки или же тренеры. Если у ребенка отсутствуют зубы, здесь очень важно, какие именно зубы отсутствуют и при каком отсутствии зубов мы можем поставить ре, при каком не можем. Если же отсутствуют передние зубы, могут возникнуть такие проблемы, что язык немножко выскальзывает вперед. И если отсутствуют боковые зубы, вот здесь как раз не очень-то хорошо. Пусть лучше отсутствуют передние верхние зубки, чем боковые. Если отсутствуют боковые зубы, то наш язык ничто не сдерживает, и выдох вот так вот расплескивается в стороны, и это может быть как раз причиной того, что пока боковые зубы не появятся у ребенка, мы чистого звука автоматизировать так и не сможем. Ну а если нет передних зубов, скорее всего получится, но возможно займет чуть-чуть больше времени. Если у вашего ребенка есть какие-либо проблемы со стороны прикуса, как раз со стороны уздечки, не переживайте. Наше тело запрограммировано таким образом, что оно компенсирует те какие-то физические недостатки движением языка, то есть происходит компенсация. И на логопедических занятиях мы как раз этот дефект можем сгладить за счет выполнения дополнительных артикуляционных упражнений, за счет ношения тренеров, за счет еще каких-то мероприятий. Какое-либо не было нарушение прикуса, звук можно поставить, и даже бывают случаи, когда прикус вот так грубо нарушен, но звук ставится, автоматизируется быстро. То есть нарушение прикуса это не знак равно, что будут обязательно проблемы в автоматизации. Могут быть, но могут и не быть. Ну и еще вот такая проблема, которая влияет на автоматизацию звука, и очень сложно звук этот правильный в речи вызвать. Правильно зарычать, долго не получается у моих ребят рычать. У тех, у кого очень высокое небо, еще его называют готическим, то есть оно стоит вот таким вот куполом, поднимается вверх. Это сложность при автоматизации звука и при его постановке, и таким ребятам придется потратить гораздо больше времени, чем тем, у кого небо не готическое. Почему? Потому что язык постоянно норовит вот туда вверх соскочить, ему сложно найти это положение на альвеолах. И еще какие могут быть нарушения со стороны артикуляционного аппарата, со стороны языка. Например, очень большой язык, он такой массивный, не помещается во рту, огромный, неповоротливый язык. Здесь тоже возникают проблемы с постановкой звука, так как кончик языка не трудно принимает форму чашечки, и возникают проблемы с автоматизацией звука. Также маленький язык, маленькому языку очень сложно удерживать положение чашечки, выдох рассеивается по бокам, и здесь мы тоже долго-долго автоматизируем звук Р в речь. 5 основных моментов, на которые нужно обратить внимание, прежде чем вы приступите к автоматизации звука Р в словах, в слогах и предложениях, к активной его обкатке. О физиологических причинах мы с вами поговорили, а теперь поговорим о тех моментах, когда вы можете уже начинать к автоматизации звука переходить после его постановки. Как вообще узнать, готов ли ваш язык произносить звук Р или не готов? Ребята, я выделяю 5 основных моментов. Первый момент это когда ребенок или взрослый умеет открывать рот широко, то есть рот открывается, вы хорошо умеете произносить гласные звуки. Если вы плохо артикулируете гласные звуки, вы можете вообще забыть про
постановку звука Р, нужно уметь артикулировать хорошо. Только от хорошей артикуляции мы можем приступать к автоматизации звука Р. Запомните это правило, прям вот как отче наш. Второй момент. Широко улыбаться и держать рот в широкой улыбке. Если вы не умеете, опять же, забудьте про свое Р. Дальше момент. Вы должны уметь дуть на язык выдохом, направленным выдохом. Посреди языка должен проходить направленный выдох. Не умеете, не получается. И еще очень-очень важный момент. Язык должен за верхними зубами принимать форму чашечки. Вы должны уметь удерживать чашечку как на губе, так и за зубами. А также во рту, не прикасаясь к зубам. Если вы это умеете, то у вас получится Р. Если у вас язык становится жалом, колом на это упражнение, если он танцует, если он дрожит, вам будет очень сложно автоматизировать этот звук. И скорее всего не получится. А также вы умеете держать форму чашечки и умеете произносить звук за верхними зубами или звук Ж. Если получается, то тогда Р практически у вас в кармане, вы скоро зарычите. Если у вас есть какие-то трудности, смазанности со стороны артикуляционного аппарата, щеки, язык вялый, язык лежит на дне полости рта, это тоже препятствие. А также препятствие при дизартрии, если есть боковое произношение свистящих, шипящих звуков, да, и также звук Р, выдох уходит в бок. Здесь нужно сначала сделать массаж, делать артикуляционную гимнастику, чтобы немножко вот эту пораженную сторону, в которую уходит выдох, нужно тонизировать. Тогда ваш язык будет принимать правильное положение, и звук Р у вас получится. Ну, я вам желаю удачи в автоматизации этого звука. Оставляю ссылочку на бесплатный видеокурс. Если вы видите эту ссылочку, значит видеокурс еще активный. А также не забываем подписываться на канал и ставить лайк этому видео. Всем пока!